Иисус Навин, 20 глава, с 1 по 6 стихи. Иисус Навин, я проповедую оттуда. Иисус Навин, 20 глава, с 1 по 6 стихи. Я считаю, у меня нет времени. «И сказал Господь Иисусу, говоря, скажи сынам Израилевым, сделайте у себя города убежища, о которых я говорил вам через Моисея, чтобы мог убегать туда убийца, убивший человека по ошибке, без умысла. Пусть города сии будут у вас убежищем от мстящего за кровь. Кисть правой руки Господь исцеляет вас, Он убирает эту опору, которая образовался там, и исцеляет вашу руку, а также, голеностоп левой руки Господь также исцеляет вас. Кто убежит в один из городов сих, пусть станет у ворот города и расскажет вслух старейшин города всего дела свое, и они примут его к себе в город и дадут ему место, чтобы он жил у них. И когда погонится за ним мстящий за кровь, то они не должны выдавать в руки его убийцу, потому что он без умысла убил ближнего своего, не имел к нему ненависти, ни вчера, ни третьего дня. Пусть он живет в этом городе, доколе не пристанет перед обществом на суд. Доколе не умрет великий священник, который будет в те дни, а потом пусть возвратится убийца и пойдет в город свой и в дом свой, в город, из которого он убежал». Это я читал с 1 стиха по 6 стихи. Я проповедую сегодня на теме город-убежище. Или сделайте у себя город-убежище. Сделайте у себя город-убежище. Для каждого дела на земле есть вознаграждение. Для каждого поступка есть награда. Библия говорит, кто сеет тленное, пожнет тленное. Кто сеет добро, пожнет добро. Кто сеет зло, пожнет зло. Все, что мы делаем здесь на земле, чтобы чем бы мы ни занимались, есть вознаграждение для всякого дела под небом. Это просто напоминание, может быть, кто-то забыл. Для всякого дела на земле есть вознаграждение. Делаешь ли ты добро, ты получишь на вознаграждение за добро. Делаешь ли ты зла, ты получишь вознаграждение за зло. На каждое дело есть вознаграждение. На вознаграждение или награда, или возмездие не всегда приходит мгновенно. Но рано или поздно возмездие придет. Рано или поздно вознаграждение придет. Псалом 34, 33 псалом, 15 и 16 стихи, 33 Псалом 15 по 17 стихи написано: «Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и следуй за ним. Очи Господни обращены на праведников, и уши его к воплю их. Но лицо Господне против делающих зла, лицо Господне против делающих зла, чтобы истребить земли память о них. Зевают праведные, и Господь слышит, и от всех скорбей их избавляет их. Близок Господь сокрушенным сердцем и смиренным духом спасет». Но 16 и 17 стихи говорит: «Очи Господни обращены на праведников». Это значит, тот, кто делает добро,
on nie skryć od oka Gospodnie. Uszy Gospodnie обращены праведнику. Все дела добрые, которые ты делаешь, никогда не сомневайся и не допусти в свою жизнь сомнения о том, это видно Богу или нет. Уши его обращены ко всем делам праведным. И уши его вопли их. 17 стих. Но лицо Господне также против делающих зла, чтобы истребить их землей. А также, если ты делаешь зла, никогда не заблуждайся, думая о том, что это неизвестно Богу. Лицо его обращено на это дело зла или добро. То есть ничего не проходит незамеченным Богом. Но это элементарно, мы все это знаем. Но я просто хочу пояснить побольше. Многие из нас не знаем, как это работает. Допустим, когда человек делает зло на земле, то же самое, как видите, все то, что мы видим на земле здесь, в физическом мире, это следствие всего лишь того, как вещи происходят в духовном мире. Это всего лишь результат того, что происходит в духовном мире, то, что здесь происходит на земле. Допустим, когда кто-то нарушает закон, или кто-то приступает, какой-то закон, общественный строй, что мы делаем? Мы видим, что милиция отмечает его. То есть, арестуют его, если человек нарушил закон. Если человек совершил какое-то преступление, и люди знали об этом, его ищут и арестуют, и сажают в тюрьму или наказывают каким-то образом. Да. Потому что это физически, и это видно физически. Очень часто мы думаем, что те вещи, которые физически не видно и никому не известно, очень часто мы заблуждаемся и думаем, что никто не замечает их. Но слушайте мне внимательно. Точно таким же образом, как есть милиционеры физические в каждой стране, точно таким же образом есть в духовном мире милиционеры. Это как бесы, духи. Это духи конкретные, которые стоят за каждым злом. Допустим, почему мы говорим, что кто-то проклял кого-то, и это работает? Допустим, кто-то просто говорил, да будет тебе, не дай Бог, смерть. И вроде бы ничего не произошло, никто. Он же не наслал на них милиционера. Он не послал милиционера, просто сказал слово. Вроде бы ничего. Кто-то может смеяться, над этим. Какой смерть? А время проходит, человек умирает. Кто убил его? Без пистолета, без наказания. Что-то исполнила это слово в духовном мире. Допустим, кто-то тут говорит, ты не выйдешь замуж. Поршу сделай, сроблено. И мы думаем, я не выйду замуж, я такая красивая. Мы видим, самый красивый человек в городе, и действительно не выходит замуж. Как это понять? Потому что за этим словом, это слово подхвачено каким-то духом. Это как эти бесы, и которые стоят за зло, они как милиционеры в физическом мире. То есть, не так понимаем. То есть, когда определенное время приходит на исполнение каких-то вещей, духовные вещи, эти духи приходят. Если это время умереть за какой-то поступок, в это время, в этот день, не опаздывает, и не приходит, просто приходит смерть. И мы думаем, это случайно. Но. Есть духи конкретные в духовном мире, которые отвечают и приводят в исполнение всякие наказания и приговоры в духовном мире. То есть, таким же образом, за каждым злом есть вознаграждение. Рано или поздно эти бесы, эти духи, которые должны принести это приговор в исполнение,
они все равно это сделают. Допустим, я вам покажу пример. Допустим, Бытие в 4 главе. Мы видим историю Авеля и Каина. Да? Каин убил Авеля и думал, что никто не видел. Действительно, никто не видел. Они были всего лишь вдвоем там. Никто не видел. Потом Бог явился. Можно даже считать. Бог явился Каину и говорит ему: «Алло, где ты?» Он говорит: «Где ты думаешь? Я здесь, где я должен быть». 8 стиха по 10 стихи. 8 стиха 4 глава Бытия. 8 по 10 стихи. И сказал Каин Авелю, брату своему, и когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брата своего, и убил его. Они вдвоем были там. И сказал Господь Каину: «Где Авель, брат твой?» Он сказал: «Не знаю». Ты что, Иисус? Я не знаю. Хорошо, не знаю. Разве вообще-то, и разве я сторож брату своему? Чего ты у меня спрашиваешь, где мой брат? Сторож ему или что ли? 10 стих. И сказал: «Что ты сделал?» Бог говорит: «Что ты сделал?» Ты говоришь, что ты не знаешь, где твой брат. Что ты сделал? Ты же убил его. Голос крови брата твоего вопиет ко мне от земли. От земли. Голос крови твоего брата вопиет ко мне на небе. Никто не видел, но есть сообщение. Невидимое. Кто понес сообщение, никто не знает. То есть силы в духовном мире, которые мы с вами даже не предполагаем. Вот, поэтому за каждым поступком есть, атрибуты, есть такие, воздействия, возмездия, такие последствия неизбежные некоторые. Допустим, если это злой поступок, когда ты будешь пожинать эти поступки, ты сам не понимаешь, ты уже забил за твои поступки. Но эти духи в духовном мире, они не забили. Поэтому, когда мы грешные, мы грешники, мы думаем: я никого не обижал, я такой праведный, я такой, святой. Конечно, Бог-то знает, что никто не святой. Духи точно знают, что они за тобой следуют. Поэтому за каждый грех и зло, каждый из нас нуждается в прощении. Каждый из нас нуждается в очищении и омытии крови Иисуса. Если не так, эти духи не перестают гнаться за нами. А за каждое добро таким же образом Бог вас награждает. Я могу провести вас по всей Библии. Вы знаете, Ветхий Завет – это книга про образы, реальности духовных вещей. То, что я сказал вам сейчас, я могу показать вам в каждой книге Ветхого Завета. Там, где была война, там, где было зло, там, где было нарушение, там, где было беззаконие, там, где было убийство. Все, что было, вы можете преследовать. Допустим, когда Давид согрешил, убил человека, какие последствия? Потом против него этот же грех повторился. В его семье это же продолжалось потом. То есть все это можно видеть, что это проклятие греха. И есть духи, которые прослеживают и приводят их в исполнение в свое время. Поэтому, когда Бог говорит, что не делайте зла, отойдите от зла, мы думаем, что как это можно отойти от зла? Бог, ты не мудрый. Вот мы мудрость, значит. Мы сделаем, обойдемся. No. Бог-то лучше знает. Но есть некоторые в Ветхом Завете, и в этом месте Писания, которое я сказал, и мы читали, Иисус Навин, 20 глава. И Бог предусмотрел что-то оригинальное. Есть некоторые поступки, злые вещи, которые мы делаем, может быть, несознательные. Может быть, даже сознательные, но которые Бог не хочет, чтобы мы продолжали нести бремя, наказание этих бремен, эти
поступков, чтобы эти бесы, эти духи продолжали гнаться за нас всю жизнь. Допустим, Бог говорит, постройте города среди вас. Это среди детей Израилевых. Он говорит, постройте города, чтобы убийца, кто убивал человека неумышленно, чтобы этот, как он сказал, ангел, чтобы мститель не гнался за этим человеком. Вот, в духовном мире есть мститель, как бесы. Но тут это было не бесы, это было реальные личности в Ветхом Завете. Но в духовном сейчас мы не видим эти мстители. Вот, чтобы мститель не гнался за человека и не убил его, Иисус говорит, Бог говорит, постройте эти города, чтобы человек, который неумышленно что-то сделал, чтобы он мог убежать. Такие города убежища, так и называются, города убежища. Ну, что вы думаете? Если даже в Ветхом Завете, когда были такие суровые законы, когда око за око, язык за язык, когда за каждый грех наказание, если даже тогда Бог предусмотрел города убежища, то что вы думаете? Вы думаете, что сейчас, во время благодати, в Новом Завете, что нету таких параллел, и как города, сегодняшние города убежища? Как вы думаете, есть или нет? Конечно, есть. И поэтому я хочу говорить именно о городах убежища. Потому что Бог тогда не хотел, чтобы вот этот мститель убивал всех подряд. Бог есть Бог милосердный. Бог есть Бог сострадания. Бог никогда не получает удовлетворение или удовольствие от того, что кто-то умирает, или погибает, или страдает, или мучится. Бог никогда не получает удовольствие за мучение любого человека. Слушайте, даже когда человек страдает и мучается за свои поступки, в принципе, многие наши проблемы, наши боли, наши неприятности, многие из них это последствия наших же поступков. Допустим, кто-то говорит, почему я такой хороший, я не гулял, ничего, почему у меня ребенок стал бандитом, или наркоманом, или алкоголиком. Он думает, почему Бог меня наказал. Кто-то, многие люди часто думают, Бог меня наказал. Зачем? No. Бог не рад, что ты мучишься. Он имеет город-убежище для тебя. Он построил город-убежище, чтобы не смотреть, чтобы не видеть твои мучения. Но эти, допустим, почему мой ребенок стал наркоманом, или мой бандитом, или что-нибудь. Это может быть что-то, которое я делал и не заметил. Допустим, может быть, когда-то в детстве я сам совершил аборт, допустим. Это же убийство. Но я думал, я уже забил, я уже даже не обращал внимания на это. Я думал, я такой праведный, ничего страшного, я же нормальный, я ничего не делал. В духовном мире это никто не забивает ничего. Пока ты не пройдешь через кровь Иисуса, Бог тебя простил и очистил, эти бесы будут просто гнаться за тобой конкретно. Поэтому мы, как христиане, мы должны понимать некоторые вещи в духовном мире. Шире думать. Не просто как все, которые на улице, просто простые люди. Они просто живут сегодняшними днями, и все. Они вообще не знают ничего в духовном мире. Они просто, то, что они видят, так и говорят. То есть, но мы должны видеть больше. Аминь. Мы должны понимать шире. Аминь. Давайте вернемся к этому месту Писания. Иисус Навин. Откройте еще раз. 20 глава. Так, вы видели пример этого в бытие, да, из жизни Каина. Что Бог нашел его, и Бог сказал, голос крови твоего брата из земли вызывает ко мне за мщение. За каждое зло мщение следует. Гонится за таким злом, за таким человеком. Давайте посмотрим еще раз, 34 стихи. Так, 34 стихи. Со 2 стиха. Скажите нам, Израилевым, сделайте у себя города убежища, о которых я говорил вам через Моисея, чтобы мог убегать туда убийца, убивший человека по ошибке, без умысла. Пусть города сии будут у вас убежищем от мстящего за кровь. От мстящего за кровь,
И кто убежит в один из городов всех, пусть станет у ворот города и расскажет вслух старейшин города всего дела свое. Пускай станет у ворота и расскажет, покайся, исповедуйся у ворота. Вот почему никто не может, это прообраз чего, кто знает? Прообраз покаяния. То есть никто не войдет в этот город убежище без покаяния. Хорошо, потом мы поймем сейчас. И они примут его к себе в город. И дадут ему место, чтобы он жил у них. И когда погонится за ним, мстящий, многие из нас, мы не понимаем смысл покаяния. Почему я должен каяться? Почему я должен попросить прощения? Ну зачем каяться? No, важно. Гонит, кто-то гонит за каждым делом, гонится какой-то мститель. За каждым делом. Даже когда мы уже верующие, Бог говорит нам, если кто в чем-то загрешил, покайся. И Господь, будучи праведный и верен, простит и очистит. Даже будучи верующий. Если ты только что заметишь, что ты сделал какой-то грех беззаконие, быстро покайся. Потому что гонит мститель за каждым злом. И говорит, и когда будет гониться за ним, 5 стих, мстящий за кровь, то они не должны выдавать в руки его убийцу. Потому что он покаялся в ворота города. Потому что он убежал в город убежище. Они не должны его выдавать. Хотя он убийца, но никто не имеет права его трогать. Теперь, что есть город убежище для нас? Итак, города убежище. Видите, что не просто один город убежище. Города убежище. Их где-то 6 или 7. И можно быстренько я проведу вам параллель. Что есть в Новом Завете? На сегодняшний день, где город убежище? Может быть, я бы хотел убежать сюда. Слишком многие люди в миру, мучаются за прошлые грехи. Они даже не знают, что с ними происходит. Они даже не знают, почему у них так жизнь складывается. Они даже не знают, почему у меня должно быть так. Почему у меня... Они задают вопрос, почему. Почему это Чернобыль? Почему, но еще кто-то там? Почему Закарпатье? Почему мне? Почему моя семья? Почему такая неприятность на меня? Почему такие... Почему-то. Послушай. Мститель гонится за каждым делом злым. Но не будем говорить о том, почему. Но я хочу быть ответом для мира всего. Я хочу быть ответом и решением для каждого человека. Вот почему я говорил и назвал эту проповедь. Сделайте у себя город-убежище. Сделай у себя город. Давайте мы станем ответом, который укажет людям город-убежище. Перестань задавать себе вопрос, почему мне так плохо? Почему моя семья так не везет? Почему наша семья так не везет? Посмотрите дальше, вот город-убежище. Давайте мы станем ответом для людей. Давайте мы станем теми, которые укажут им на города-убежище. Давайте мы сделаем себя городом-убежище для людей. Теперь, что такое город-убежище для нас сегодня? Во-первых, город-убежище, который Бог дал нам во время благодати. Но Библия говорит, никакой основание другой никто не может положить, кроме того, кто уже было положено. Это Иисус. Потому что к Римлянам, 10 глава, 13 стих, там написано, всякий, любой человек, кто призовет имя Господне, спасется. Всякий, это прообраз город-убежища. Всякий, кто убежит в этот город-убежище, и на вороте, при ворота города исповедует, расскажет священнику, расскажет свои грехи, и убежит в это город-убежище, то спасется, и никто не может прикоснуться к нему, хотя он виноват. Братья, мы все виноваты. Дьявол имеет право
І на это законное право, чтобы мстить за нас, чтобы наказать нас, чтобы давить на нас, чтобы принести всякие неприятности на наш путь. Но Бог приготовил Иисуса для нас. Бог приготовил Иисус, чтобы Он был для нас городом убежищем. Написано, всякий. Поэтому, когда люди мучаются в миру, когда люди жалуются, почему то, почему другой, они не знают, что это ответ на их поступки прошлые, это ответ на их грех, это ответ на их беззаконие, поэтому и все эти мучения. Но мы можем сказать им, слушай, перестань задавать вопрос, убегай. Есть город в городе. Есть город убежище в городе. Какой? Иисус Христос Назарет, который родился, не согрешил ни один грех, но понес свои грехи на тебя. Он был распятым, чтобы ты мог убежать в этот город убежище. Поэтому мы здесь, как христиане, братья, чтобы представлять людям, чтобы подсказать людям, что, дорогой, есть город убежище, есть куда можно убежать. Можно убежать в этот город убежище, потому что написано, в Библии, что как в дни Лота, в дни Лота, когда все кушали и кушали, и веселились, женились и так далее. Но был Лот, который строил ковчег. Был Ноа, который в дни Ноа. Ноа строил ковчег. Люди кушали, выходили замуж, что угодно делали. Но он строил ковчег. Когда потоп пришел, Ноа вошел в ковчег, и всякое творение, что вошло в ковчег, было спасено. Сегодня люди умирают и идут в ад. Толпой. Толпой люди просто идут в ад. И они даже не знают. Они не видят выход. Толпой люди мучаются, погибают, рыдают, попадают в больницу, в больницу, в аварию, неприятности. Всякие земные неприятности гонятся за людьми сегодня. А есть ковчег в городе. Иисус есть прообраз этого ковчега. И каждый, кто вошел в ковчег, кто из вас знает, что потоп не смог собрать человека, который в ковчеге. Поэтому, когда мы живем с Иисусом, и поэтому нельзя жить с Иисусом раз в неделю, нельзя жить с Иисусом раз в месяц, нельзя жить с Иисусом раз в году. Нужно быть в ковчеге все время. Как вы думаете, что бы случилось с этим Ноем, если бы он вышел во время потопа, из ковчега, говорит, что я хочу свежий воздух в миру попробовать, как там было. Потоп-то не шутит. Он бы не вошел, он бы был не спасен, он бы унесенным ветром. Он бы потоп его собрал. Поэтому нельзя выйти Иисуса. Нельзя выйти из города убежищего. Нельзя сказать, вот сегодня я хочу расслабиться, значит, я погуляю чуть-чуть, потом приду. Но. Тебе надо быть во Христе Иисусе все время. Тебе надо держаться за ним днем и ночью. Тебе надо пообщаться с ним каждый день. Ходить с ним, говорить с ним, молиться ему, жить под ним, быть в городе убежище. Не виноваты, потому что мститель за городом стоит. Мститель ждет за городом. И написано, он не имеет права выйти с этого города убежища, пока не умрет священник. Пока не умрет, не имеет права. Так что, братья, мы можем сказать миру, слушай, есть город убежище, есть Христос Иисус. Второй город убежище, быстренько, чтобы я мог закончить. Второй город убежище, который Бог дал нам, как прообраз этого города убежища. В Новом Завете это церковь. Но вы когда-нибудь задумывались об этом? Почему церковь вообще? Почему тут церковь? Зачем Бог вообще придумал церковь? Веру в Бога, веру. Зачем? Что, не могу быть верующим дома или что? По воскресеньям, четвергам. Зачем себе? Занятия нет или что?
No, Bog ni durak, no. Now, церковь — это прообраз города убежища. Просто имейте в виду. Церковь — это прообраз города убежища. Now, вы уже знаете, что такое город убежища. Мститель ходит в этом миру. На улице там, вот там на площади, вот там на улице, вот там вне ходит мститель. Гонится мститель. Первое послание Петра, 5 глава, 8 и 9 стихи написано: ваш противник, дьявол, как рыкающий лев, ходит, ища кого поглотить. Он ищет, ходит, ваш противник, дьявол, как рыкающий лев, ходит. Дьявол ходит еще на улице. Дьявол все еще ходит на площади. Дьявол все еще гуляет на улице. Он как рыкающий лев, ища кого поглотить. Я надеюсь и молюсь, чтобы никто из нас не оказался тем немудрым и неразумным человеком, кого он поглотит. Не дай Бог. Дай Бог, чтобы никто из нас не оказался. Так что церковь — это одна из этих городов убежища, которые Бог использует для нас как крыша. Женщина, у кого беспокоит женская болезнь, у вас предстоит операция именем Иисуса, я проклинаю эту опухоль. В эмбриому я постановляю вам здравие и исцеление во имя Иисуса. Но очень много от чего Бог тебя спасет, неприятностей, если ты находишься в церкви. Да, очень много бывает такое, что кто-то ходит в церковь, ходил в церковь. Первый раз, он говорит, я ходил месяц, полгода в церковь, ничего не было. Может быть, день, когда его не будет, именно это есть день, когда Бог называет его проблему или отель, именно прикоснулся к нему, а его не было. Есть много чего Бог спасает, когда мы под его крышей. Написано Евреям, 10 глава, 26 стих, по-моему, 25-26 стих, что не оставляйте собрания ваши, церковь, не обращайтесь, не покидайте, не оставляйте, как обычаи у некоторых. Бог это знает. Бог говорит, что у некоторых есть это обычай, чтобы оставлять собрание. Чтобы говорить, когда ты что, собаку надо погулять, вот, дальше надо копать или что-нибудь такое. Есть разные поводы, люди говорят. Бог говорит, чтобы, как у обычаи, у некоторых, не оставляйте собрание ваше. Потому что приближается день он. Бог знает это, И церковь есть один из этих городов убежища, которые Господь приготовил для нас сегодня. Третий. Я вам дам только 3 сегодня. Согласно 1 Коринфянам, вы можете открыть, конечно. Согласно 1 Коринфянам, 6 главе, 19-20 стихи. Так, 1 Коринфянам 6, 19-20 стихи. Библия говорит нам, что еще один из этих городов убежища есть мы, христиане. Третий город убежища в наше время есть каждый верующий. Так что ты есть город убежища для этого мира. Ты есть убежище для кого-то. Кто-то найдет в тебе именно выход. Кто пришел в эту церковь через кого-то. Видите как? Кто пришел к Богу через кого-то. Мы все пришли через кого-то в церковь. Вот, благодаря этому человеку мы вошли в свое убежище. Правильно ли? Если бы он нам не рассказал, или что-то нам не помог, мы бы пропали. Это гонище, мститель бы догонял нас. Вот, давайте прочтем это место. 1 Коринфянам, 6 глава, 19-20 стихи. Здесь написано: не знаете ли, что тела ваши суд храм живущего у вас Святого Духа? Живущего у вас Святого Духа. То есть храм ваш, тело ваше, суд
храм живущего во Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свой, ибо вы куплены дорогой ценой. Поэтому прославляйте Бога и в ваших телах, и в душах ваших, которые суд Божий. Видите, Бог предусмотрел, чтобы христиане, люди Божьи, чтобы церковь не была просто собрание, но чтобы церковь также могла быть в каждом индивидууме. Бог предусмотрел, чтобы ты был верующим там, в твоем доме, в твоей семье, в твоем роде, в твоем подъезде, потому что Он знает, что нужен город-убежище в этой семье. Бог знает, что в этом доме, в этом подъезде, в этом семействе нужен один город-убежище. Поэтому, когда ты видишь всякие проблемы людей и так далее, ты можешь принять, и чтобы они вбежали к тебе, и быть ответом для них, и быть решением для них, и привести их ко Христу. Библия говорит, кого вы прощаете, грехи я прощаю. То, что вы постанавливаете здесь на земле, будет делано на небе. То есть, Бог доверяет нам. Бог многим чего дал, поручил нам. То есть, будь уверен в себе. Мы с вами есть города убежища для этого города. Чтобы через нас люди получали ответ. Чтобы через нас люди услышали голос Божий. Чтобы через нас люди спаслись от мстителя, гоняющего за них. То есть, делай самого себя городом убежища. Делай в себе, построй себя, посмотри себя как город убежище для кого-то. Ты кому-то принесешь ответ. Ты кого-то спасешь. Или ты кого-то поведешь в Царство Божие. Давайте вернемся быстренько к этому Иисусу Навину, 20 главу, и посмотрим 9 стих, там, последний стих. Вы отметьте себе, что там написано, что эти города-убежища, они принадлежат двум категориям людей. Эти города-убежища принадлежат двум категориям людей. Первая категория людей, которые, для кого Бог построил это город-убежище, написано, это для израильтян. Давайте 9 стих. Все города назначены для всех сынов Израилевых. Так, для всех сынов Израилевых. Это значит, как для всех верующих. Правильно? И какая вторая категория людей, для кого предназначены эти города-убежища? И для кого? Пришельцев, живущих у них, дабы убегал туда всякий, убивавшего человека по ошибке, дабы не умер он от руки мстящего за кровь, доколе не предстанет перед обществом на суд. О чем речь? Дело идет о двух категориях людей. Это значит, город-убежище, во-первых, для верующих. Это значит, мы с вами нуждаемся в города-убежище. Очень часто мы думаем, что, только неверующие нуждаются в города-убежище. Нет. Первое послание Коринфянам, первое послание Иоанна, 1 глава, 8-9 стих написано, если кто-то скажет, что у него нет греха, он обманывает самого себя. И истины в нем нет. Это значит, что каждый из нас еще грешим или совершаем ошибки. И написано в 9 стих, что но если кто исповедует свой грех, будучи верующим, потому что там было написано верующим. Если кто исповедует свой грех и неправды, то Бог, будучи праведный и верным, о чем Бреши говорит нам, очень часто дьявол будет приходить к нам как верующим. И говорит нам якобы, если ты согрешил или ты ошибся, то ты уже все, зачем тебе идти в церковь? Ты уже, посмотри, ты уже согрешил. Бог тебе уже не простит, ты уже пропал, ты уже все, как ты пойдешь теперь? Как ты пойдешь в церковь теперь? Как ты посмотришь на брата и все это? Бог понимает это. Бог понимает. Бог знал это раньше тебя.
Ime как верующие, или как пастыря, мене должны быть мстители. Пускай бес занимается этим, пускай дьявол этим занимается, Это не наше дело. Наше дело быть городом убежищем для людей. Но Библия говорит, город убежище. Это для сынов Израиловых и для пришельцев. Для верующих. Чтобы у тебя не было, не позволяй дьяволу никогда обвинением и осуждением тебя удалять от города убежища. Потому что дьявол знает, если ему удастся тебя удержать за пределы города убежища, там он тебя на 100% добьется, или как бы, добьется? Добьется, да. Он тебя добьет, тебе гарантирую, за 100%, он тебя вообще догонит. Куда? Ты не вне города, ты вне убежища, короче. Поэтому он тебе обманывает, что Бог тебе не простит, ты что, все знают, что ты грешный, ты что? Поэтому останься, не войди в город убежище. Дьявол лжец. Написано, город убежище тоже для сынов. Для сынов Израиля. Для сынов. Мы сыновья. Да, мы понимаем, что мы еще не совершенны. Но Бог говорит, как только поймите, если человек хочет войти опять в этот город убежище, он должен исповедовать, он должен раскаиваться, он должен покаяться, он должен рассказывать во все его преступки. Это все, что надо. Город убежище для сынов тоже. Если что-то сделано неправильно, не забудь быстренько исповедоваться, отрекаться от него. И быстренько бегом бежи опять в город убежище. Это значит, город убежище, это мы говорим три вещи. Либо найти верующего, кому ты можешь исповедоваться быстренько, помолиться с тобой и начнет с тобой поддерживать, и тебя приходить в церковь. Но некоторые верующие действительно нельзя к ним подходить. Потому что ты подойдешь и говоришь, брат, я упал, я загрешил, он говорит, ты, все, не буду покусывать. Не. Мы города убежище, братья. Мы не есть осуждающие, мы есть спасающие. Аминь. Конечно, если ты это делаешь каждый день, я тоже догоню, даже тебе прогоню дальше. И Бог сам прогонит тебя дальше. Если ты каешься каждый день, и ты падаешь каждый день. Конечно, это не об этом речь. Но речь идет, если ты действительно искренний. Пришел. Мы должны спасать таких людей. Но это не единственное, не только через человека. Второй город убежище — это церковь. Приди опять в церковь, говорит, Господь, я был таким. Я не могу скрываться от тебя, но я осознаю свой грех. И прошу тебя. И он говорит, он, будучи верен и праведен, простит. Или третий, ты можешь сам дома, или прямо там, где ты согрешил, обратиться к Иисусу. Господь, все, пролетел. А Иисус-то вездесущий, он прямо там тебя услышит. И станет для тебя опять городом убежище. Видите, написано, это для эти самые, да, детей Израилевых, для сынов Израилевых, а потом написано для пришельцев. Это значит вообще для иностранцев. Вообще, они вообще не сыновья, они вообще не спасены, значит. То есть, вы знаете, они повсюду ходят вокруг нас там. На работе, дома, они все есть везде. Очень часто мы привыкли осуждать их и так далее. Нет. Мы должны им предоставлять возможность увидеть город убежище. Мы должны просто указывать им, что, братья, не все потеряно. Есть город убежище. Дорогой, не переживай. Ты можешь спастись. Ты можешь избавиться. Ты можешь быть прощен. Прибегай обратно. И дать им знать, что есть Иисус, который заплатил за них. Есть церковь, которую Он насадил. И есть верующего, в ком Дух Святой живет. Разве это не потрясающе? Я думаю, это прекрасно. Для верующего написано Притчи 10:18 или 18:10 сейчас. Я открою, посмотрю. Да. Так, Притчи. Так, где это находится? 18:10. 18:10 написано, так, что имя Господне для верующих есть крепкая башня. Крепкая башня. И праведный бежит в него. И он безопасен. Знаете, если ты праведный,
И тебе нужно, вы знаете, это тоже говорит о чем-то другом. О том, что иногда вот эти мстители гонятся за нами не просто тогда, когда мы грешники, или мы согрешили. Эти мстители гонятся за нами. Порой, вы знаете, всякие проблемы есть в миру. Головные, допустим, грипп сейчас ходит. Грипп ходит, головные боли ходят. Какие-то проблемы. И дьявол гонится за всем, кого он найдет. Он даст тебе и болезнь, и кого, что угодно. И Библия говорит, будущие верующие, мы должны знать, что есть имя Господне, которое есть крепкая башня для всякого праведного. И написано, праведный может любое время бежит. Именно прибегать к Богу и говорить, Господь, все, Ты есть мое прибежище, Ты есть мое убежище, Ты есть мое покрытие. Именем Иисуса, допустим, во время гриппа, я сказал жене, слушай, я вижу, что это грипп ходит повсюду. Я говорю, надо защитить нашу семью. Я не хочу, чтобы этот грипп вообще вошел в наш дом. И я поставил ограду, тут же, все. Я сказал, Господь, я вхожу в этот город убежище. Потому что написано в твоем слове. На притче 18:10, что, твое имя крепкая башня. Насколько крепкая, что даже грипп не войдет. Или твой ребенок, или наш ребенок. Знаете, я помню, каким я был хулиганом в детстве. Я всегда боюсь, не дай Бог, чтобы мой ребенок стал таким. Я говорю, Боже, вы не представляете. Значит, вы не поверите некоторые. Так что не переживайте за свой ребенок. Если ваш ребенок будет таким, как я, может быть, еще не такой. И вы уже переживаете, что какой ребенок у меня получается, ничего не выйдет. Ничего, если что-то вышло с меня, вашего ребенка точно, 100%. 100% что-то выйдет. Я вам говорю, так что не переживайте. Я был таким, что когда мама меня била однажды, я пошел в ее гардероб, и бензин облил, и зажег вагон. Вы что? Я был таким, я вам начну рассказать, ужас вас обнил. Вы не поверите? Если я что-то делал плохое, я убегал из дома. Они начинали, под несколько дней, лесу. Они ищут меня повсюду не находят. И они милицию, объявления по радио, ничего, меня нет. Я слышу, я говорю, да, пускай они мучатся. Не дай Бог, я хорошо, чтобы я не рассказал, чтобы кто-то не услышал, и начал практиковать. Если они мне сделают ошибку и купят костюм новый, или одежду, или какое-то золотое изделие, как только что они меня обидят, я тут же эту вещь порваю, этот костюм, или вагон бросаю. Не сталкивайтесь со мной, вы что, не дай Бог. И когда я вспоминаю это, я говорю, Боже мой, ты уже меня простил, конечно, но не дай Бог, чтобы это перешло на сцену. Я говорю, Господь, я его помещаю в твой город убежище теперь. Прямо теперь я все пришел, Господь, потому что твое имя крепкая башня. Праведным входим в него и безопасен. Вот, слава Богу, что у нас есть такие города убежища. Так что не думай, что есть иногда проблемы ходят, разные проблемы, неприятности. Алло, ты можешь сказать Богу, Господь, с этой проблемой наркомании, которая ходит повсюду. Моя дочка не выйдет за наркомана. Мой сын не станет наркоманом. С это алкоголизм, который ходит, нет, мой дочка не выйдет за алкоголика. Мой сын не станет алкоголиком. Я ставлю их, я прибегаю твое имя, крепкая башня. Я прибегаю в город убежище, Господь. Я гарантирую себя это. Я вхожу туда, потому что ты сказал, праведным входим в него и безопасен. Господь, с этой проблемой я хочу быть безопасным. Знаете, что Бог обеспечил это убежище, город убежище для нас тоже. Посмотри, всякие беда, которые ходят в обществе, всякие неприятности, банкротство ходит, гривны падает и так далее. Говорит, Господь, ты есть мой город убежище.
Именем Иисуса Христа. Я прибегаю в тебе и прошу, Господь, я хочу, чтобы я был безопасен от этого экономического кризиса. Я ограждаю себя, я ограждаю свой бизнес, я ограждаю свои кошельки, я ограждаю свой, это самое, именем Иисуса, я хочу быть в безопасности твоей. На это есть город-убежище. Назовите эти проблемы, любые, какие бы ни были, чума, который ходит по общему, говорит, Господь, ты сказал сынам Израилевым построить город-убежище. Чтобы и праведные могут бежать туда. И чтобы грешники могут бежать туда. Я твой сын. Я имею право здесь найти успокоение. Я найду. То есть, мы должны входить в Слово Божье, черпать Божье откровение и принести в действительности в нашей жизни. После того, как я сказал, у нас не будет гриппа, началась с моей жены. Моя жена сказала, дьявол, ты лжец. Потому что по-любому эти мстители будут гнаться за тобой. То есть эти проблемы, потому что они ходят. А мы общаемся с людьми, мы молимся за людей. Она говорит, нет, я не буду лежать, я пойду прямо на ночную. И она устояла и все, убежала. Как только что у нее тот же день прекратилось. Как только что у нее это прекратилось, на меня началось. Дьявол, не пойдет. Я говорю, я вообще не пойду тогда лечь спать. Я вообще, значит, я стану еще на всю ночь. Пока ты не уйдешь, я не пойду спать. Я говорю, нет, дьявол, я тебя не пропускаю. Я вошел в город-убежище. Однажды я пришел с работы по неделе, и девушка, которая сидит с ребенком, говорит, что у него температура. Я говорю, дьявол, ты опять сюда добрался. У него температура. Я говорю, дай его мне. Они мне дали ребенка. Я говорю, дьявол, я уже тебе сказал, что мы вошли в город-убежище. Никакой мститель не имеет права, написано, прикоснуться к человеку, кто вошел в город-убежище. Написано, что противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Я его качался 2 минуты. Я пошел в комнату, разделся, пришел обратно, говорю, дай я посмотрю. Температура покинула. Она не удержит. То есть, мы имеем город-убежище. Это есть обетование Библии. Это есть Божье обетование. Посмотри на Божье Слово. Применяй это к себе. Скажи Богу, я твой ребенок. Ты это написал. Я принимаю это в этом участии. Я это беру для себя. И это будет работать. Аминь. Хорошо, давайте я, наверное, закончу, потому что... Давайте закончим последнее место. Давайте вернемся опять туда. Иисус Навин, 20 глава, 5 и 6 стихи. 5 и 6 стихи. Написано. И когда погонится за ним стящий за кровь, то они не должны выдавать в руки его убийцу, потому они не должны, видите, не должны. Дьявол, ты не имеешь права войти в мою семью. Беда, ты не имеешь права войти ко мне. Неприятности, аварии, ты не имеешь права. Потому что написано, не должны, если я вошел в это город-убежище, не должны выдавать. Не должны выдавать в руки его убийцу. Потому что он без умысла убил ближнего своего. Не имел ненависти ни вчера, ни третьего дня. Пусть он живет в этом городе, доколе не пристанется перед обществом на суд, доколе не умрет великий священник, который будет в те дни. А потом, Иисус уже умер, он уже был в те дни. И потом пусть возвратится убийца и пойдет в город свой, и в дом свой, в город, из которого он убежал. Безопасности. Мы дойдем до нашего города, небесный город. Давайте преклоним наши головы и скажем, Господь, я вхожу в твой город-убежище. Я вхожу своей семьей, я вхожу своим бизнесом, я вхожу своим ребенком, я вхожу своей женой, своим мужем, я вхожу в город-убежище. Это мое наследие, это мое право. Именем Иисуса, Махабуку Каца, Малике Кери, Моруку Тамалики Тамацуку, Шанда Басо. Сделайте у себя город-убежище. Сделай у себя город-убежище. Сделайте у себя город-убежище. Город-убежище для твоих финансов. Город-убежище для твоих родственников, близких. Город-убежище для твоего подъезда. Город-убежище для твоей семьи. Город-убежище для твоего района. Город-убежище. Город-убежище.
Город убежище. Город убежище. Поговори с Богом. Просто открой твое сердце, открой твой дух и поговори с Иисусом. И входи, скажи: Господь, я вхожу. Я покрываю себя тобой. Поговори с ним. Отдай себя в его руки. Войди в Божьей безопасности. Во имя Иисуса Христа. Аминь.